Рассмотрим два храповика. Храповик Деши АТС, металлический, с выступом. И точно такой же храповик, его коллега, тоже декадно-шаговой системы, тоже с выступом. Единственное их отличие будет в том, что с правой стороны мы имеем храповик, который выполнен из специальной пластмассы, износоустойчивой, и он в сборе. То есть у него уже здесь прикреплена гребенка храповая и гребенка направляющая с правой стороны. Значит, несмотря на то, что этот храповик, что я держу в руках, выполнен из бронзы, то есть, казалось бы, он более долговечный, пластмассовый храповик ему ни в чем не уступает. Со временем он не усыхает, он не становится меньше, и он довольно-таки износоустойчивый. То есть и в дополнение ко всему этот храповик уже выполнен в сборе. То есть ему не нужно отдельно прикреплять храповую гребенку и не нужно прикреплять направляющую гребенку. То есть они уже здесь есть, они уже отцентрованы. Ну вот, собственно говоря, основное их отличие. Один металлический, другой пластмассовый. Существуют также храповики пластмассовые, которые идут не в сборе. То есть с обратной стороны у них нет этого крепления. У них точно такое же крепление, как у бронзового храповика. Точно так же нужно крепить отдельно храповую гребенку, отдельно направляющую гребенку. Единственное их отличие, что со временем чешский пластмассовый храповик начинает усыхать. Этот не усыхает. И у него очень хороший ресурс за счет того, что здесь используется хорошая пластмасса, то есть специальная пластмасса, которая не усыхает, еще раз повторюсь. И она себя очень хорошо зарекомендовала. Если у кого-то будут дополнительные вопросы, пожалуйста, обращайтесь по телефону 050 588 18 38.